Jeg tror det. А туда в каждом отделе можно снимать? Mm? Туда в каждом отделе можно снимать. Да можно, да можно. Многие тоже в магазинах снимают, только в других а? городах. И страны, ну, В других странах тоже снимают магазины. И ну, можно. Не можно. Может, а? кофе а? Когда... Я не знаю. А? Нет. Или не Нет. Если не хочешь, то не надо, я вам сейчас, Я, я хочу даже в чем-то. А? Ну ладно, Виноград. Короче, всем привет! И сейчас я в нахожусь, и сейчас буду есть салат Анастасия. Точнее, Настя будет есть, а я тоже буду есть. Ну, да, ладно, не важно. Здесь и музыка играет, и там снежинки всякие висят. Да, классно. Короче, мы здесь я сейчас в этом в отделе, где едят, короче, ну в кафе или как это там это называется. Таночная шапка, короче, да. Салфетчика. я буду, короче, пить сок и есть салат Анастасия, да. Настя будет и я. Так, окей, тут там еще какая-то типа салфетки и... Вообще, мне тут так не... Ну, каких пор там, там все места, только что мне заняты. Да, там все места заняты были. Ну, вообще, так неудобно снимать в магазине, тем более, да, это так неудобно, конечно, но тут можно снимать так-то. О, ладно. Решила увидеть. Кого решила? Надо <laughs> молчать. Вот мне принесли сок. <laughs> О, черная трубочка. А это сливки, а тут а кофе. Сейчас потанцуем. да, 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 сегодня распаковка будет новой поняши. Вот мой салат. Все, я опустошила то И зоб. Сейчас я буду бить эту штуку. Короче, я пошла в 5G, да, да, ну ладно. Всем пока!